У нас на экране девчонка маленькая, которая мечтала быть балериной. Лолиточка, ей 5 лет, профессионально занимается балетом. Видите, как шикарно сидит на шпагате. Но вдруг началась такая череда проблем. Насморк, отит. Насморк, отит. Насморк, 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 насморк. Было не до балета, по ночам появился храп. И, наконец, мама с девочкой пошли к лор-врачу. Эта девочка чудесная сейчас в нашей студии. И вместе с ней прекрасный доктор Елена Юрьевна Казакова, она лор-врач, и наш прекрасный педиатр Андрей Петрович Продел. А ты знаешь, что мы тебя как смотрим? Вот видишь, это камера. Вот мы в твой носик заходим, видишь, там волосики. И вот мы видим твои раковины. Вот так, поняла? Вот так профессиональный врач смотрит нос. Это сестра? Да, иди сюда, сестра. сестра. Кто из вас старше, кто из вас младше? Я старше. Насколько ты старше? Что-то как-то На 1,5 года. на 1,5 года забыла, насколько старше, но помнит, что старше. Строгая у тебя старшая сестра? Не знаю. Ты с ней ссоришься? Да. Ну что, девчонки, конечно, очаровательные. Что было самым трудным? Насколько это мешало нашей девочке? Сопельки постоянно. То есть постоянное вот это шмыгание носом, храп. То есть было страшно то, что могут задыхаться дети во сне. И вот даже в тот период, когда у Лолиты уже провели операцию, а у Анфисы нет по возрасту, еще было нельзя, было прям слышно, где которая из них спит. То есть прям Анфиса храпела, а Лолита тихо спала. Вот так. А что, Анфиску уже тоже прооперировали? Да, нам уже... Вы всех уже переоперировали, доктор Да? Казакова? Да, Вот конечно. так, семьями. Наш Ну любимый что? доктор. Так, диагноз, который был поставлен, звучал как? Аденоиды. Гипертрофия аденоидов 3-й степени. Аденоидит. Постоянное воспаление аденоидной ткани. Где находятся аденоиды? Аденоиды находятся в носоглотке. И у маленьких деток они в норме бывают. У них бывает небольшая степень. И это хорошо является защитой, да? Чтобы инфекция из носа не попадала в нижние дыхательные пути. Но когда аденоиды разрастаются по всяким разным причинам, Давайте добавим. Вот смотрите, Да. ну вот так вот возьмем, и вот Да. они прямо будут перекрывать вообще весь ход воздуха. в процессе инфекции, в процессе аллергии могут аденоиды увеличиваться до 3-й степени и приводить к тому, что ребенок во сне не может дышать, он открывает рот и храпит из-за того, что не проходит воздух из носа в носоглотку и в глотку. И из-за таких больших аденоидов у ребенка может возникать отиты среднего уха, воспаление. Слушай, потрясен. Жаль, что вы не видите. Да. На, иди, отдай папе и покажите папе, мои дорогие. И Идите. также могут возникать синуситы. Поэтому гипертрофия... То есть может быть гайморит, отит, и у нее все это было. Поэтому, конечно, детей надо лечить. И Елена Юрьевна у нас прекрасный лор-врач, она хирург. Поэтому отправимся в операционную и покажем, как раньше детей оперировали и как оперируют теперь. Вот так раньше аденоиды удаляли детям. Ребенка привязывали к креслу. Как правило, дети пытались вырваться и кричали. Им в рот буквально вживую вставляли все инструменты и выдергивали аденоиды с помощью особой медицинской ложки. Очень часто после такого удаления аденоиды снова вырастали. Теперь все иначе. Процедуру делают под наркозом. С помощью маленькой видеокамеры хирург осматривает носоглотку и видит аденоиды глазом. Вот они. Практически полностью перекрыли проход для воздуха. Поэтому ребенок и храпит. И сейчас мы будем делать анестезию. Ребенок спит и ничего не чувствует. Удалять аденоиды хирург будет с помощью специального прибора. Это шейвер или бритва, которая просто сбривает разросшиеся ткани. Вот в руке у меня шейвер, вы видите, да, в ране. И мы начинаем сбривать аденоиды. Вот так вот аккуратно мы эти аденоиды сбриваем. И они уходят в отсасыватель. Через несколько минут носовая полость и носоглотка полностью очищены от аденоидов. Мы удалили аденоиды. И сейчас будем
Переходите к завершающему этапу операции. Никакой крови нет. Все сосуды запаяны коагулятором. Мы закончили эндоскопическую шейверную аденотомию, современную операцию. Рассчитываем, что ребенок перестанет болеть, перестанет храпеть, и у него улучшится качество жизни. Будет расти веселым, здоровым человеком. Конечно, современная медицина, Елена Юрьевна, это просто чудо. И тут мы стоим с нашей гостьей, она говорит, а меня вот так и оперировали в детстве. Привязали, дергали, страшно было. Сколько вам лет тогда было? Мне кажется, лет 9-11. Вот в И этом забыть промежутке. невозможно, да? Да. Болезненная было? история, да, раньше была. Ну, и был момент, когда было больно. Но я, в принципе, Больно там- и страшно, в принципе. Да, но быстро. Зато быстро. Вы кричали, плакали? До меня, я помню, точно кричали. Ну, мама сказала, ну, они кричат, ты не кричи. Я говорю, ну, ладно. Вот и договорились. Но сегодня все по-другому. И мы видим девочек, они перестали обе храпеть. Полностью. И больше нету вот этих зеленых сопелек. В садике в детском не жалуются воспитатели. Типа они якобы болеют, хотя это просто защитная реакция. Они спят лучше, и цвет лица даже, мне кажется, лучше. И у нас замечательная семья, они привиты от пневмокока, они привились, потому что именно чаще всего основной инфекционный агент – это пневмокок, который вызывает и отиты, и синуситы. Когда к вам должны привести детей родители? Просто вот при каких симптомах? Когда ребенок храпит по ночам, или у него останавливается дыхание во сне, апноэ, когда у него несколько отитов в течение года, 2 отита в год, То есть воспаление среднего? воспаление среднего уха, родители должны насторожиться и привести ребенка на эндоскопический осмотр носоглотки. Именно на эндоскопический. На эндоскопический. Если он даже когда просто днем в основном дышит ртом, не носом, а когда у него дыхание не носовое, а ртом. Это вот для меня, как для педиатра, основной повод направить к лор-специалисту. В общем, прекрасный лор-врач Елена Юрьевна Казакова, умница и красавица. Наш любимый Девчонка, доктор. ваш любимый доктор. Девчонкам вашим всего самого-самого доброго.